У депутатки міської ради Оксани Піддубної стосовно розміру матеріальної допомоги виникло чимало запитань. Зокрема, вона переконана, дана сума просто смішна, адже на сьогоднішній день одноразові премії наших чиновників за вислугу років, а декотрі такої вислуги ще не мають взагалі набагато перевищують ту суму матеріальної допомоги, яку, наче подачку, хочуть запропонувати тим, хто забезпечував спокій та мирне небо над їхніми головами. «Разове». помощь участникам АТО, но ну это, это даже не смешно, это просто оскорбление. То есть, когда чиновник себе устанавливает э, надбавку за высокие достижения в труде э, в ежемесячно в размере стопроцентного оклада и один раз в год участнику АТО э, в 500 гривен, а себе 4000 гривен, э, но ну это получается, как мы оцениваем, жизнь ребят которые вот стоят, из, которые стоят на передовой и защищают нас от внешнего врага. Мы оцениваем в 500 гривен. 8 замов. Это рекордное количество замов у мэра. То есть находятся деньги на замов, находятся деньги на премии, находятся э, на надбавки, на оздоровление. Это еще без учета транспортных услуг. Всегда находятся деньги на премии чиновникам. А здесь, получается, деньги не находят. Желания нет.